Жили-были деда с бабой. Едет внук, блинов настряпай. Собираемся в дорогу, все берем мы понемногу. Ехать надо было в поле, не был внук сегодня в школе. Собирались очень быстро, думали, нужна канистра. Две лопаты захватили, чистить снег мы приступили. Дед копал, и внук старался, но нам снег не поддавался. Еле мы тропу пробили и к порогу приступили. Дед опять почистить взялся, а потом ключом занялся. Внук Артем берет лопату, улыбаюсь результату. На крыльце течет капель, тянет дрозд свою свирель. Чей-то старый рыжий кот забежал в наш огород. Не признал он у нас соседей. Взгляд был вместо междометий. Снега много во дворе. Снег сияет в серебре. Снег повсюду, снег везде. Рады очень красоте. Вроде снег мы раскидали. Все немножечко устали. Притомились чистить снег. Я нашла себе ночлег.